Приветствую тебя, слушатель. Меня зовут Рассказчик, и я расскажу тебе то, о чем тебе никогда не следовало бы знать. Произошло это с моим соседом Андреем, который недавно перебрался в нашу квартиру. После того, как мы познакомились поближе и выпили немного за знакомство, он рассказал, что уже в 10-й раз меняет место проживания из-за одного инцидента, который произошел с ним в 2004 году. События этого дня сегодня я тебе и расскажу. В то время Андрей жил в небольшом двухэтажном доме на 5 семей, построенном рядом с небольшим супермаркетом. Его родители работали в этом супермаркете, и на работу им было удобно добираться. Дом был построен еще до войны. Чудом сохранился, и их квартира на втором этаже была похожа на крепость. Трехметровые потолки, толстые кирпичные стены. В начале 90-х, когда времена были неспокойные, и на их улице часто происходили откровенные грабежи, его родители заказали и установили мощные железные двери и железные решетки на окна, которые спасли Андрея впоследствии. В то время Андрей жил в небольшом двухэтажном доме на 5 семей, построенном рядом с небольшим супермаркетом. Его родители работали в этом супермаркете, и на работу им было удобно добираться. Дом был построен еще до войны. Чудом сохранился, и их квартира на втором этаже была похожа на крепость. Трехметровые потолки, толстые кирпичные стены. В начале 90-х, когда времена были неспокойные, и на их улице часто происходили откровенные грабежи, его родители заказали и установили мощные железные двери и железные решетки на окна, которые спасли Андрея впоследствии. Удары в дверь прекратились. Жуть немного ослабила хватку, и он смог найти в себе силы подойти к двери и посмотреть в глазок. То, что он там увидел, Андрей еще давно не мог осознать. За дверью стоял не человек. Это было существо больше любого мужика, которого он когда-либо видел. Оно было с ног до головы укутано в какой-то черный плащ, и явно уже изношенный и пыльный, будто плащ этот лет 10 валялся на чердаке, а потом его одели, не потрудившись смахнуть пыль и паутину. На голове у стучавшего был огромный капюшон, из-за которого лица видно не было. Но он был уверен, что визитер смотрит прямо в глазок и знает, что на него смотрят с другой стороны двери. Андрей и ночной гость стояли и молча смотрели на дверь, каждый со своей стороны. Моего соседа била мелкая дрожь, а существо в черном плаще не подавало никаких признаков жизни. Андрей не издавал ни звука, старался не дышать. В голове не было мыслей, не было паники. Было просто ощущение всепоглощающего ужаса и безнадежности. Причиной того был не только внешний вид гостя, но и то, как он дышал. Человек так дышать не может. Ни пьяный, ни запыхавшийся после бега, ни тающийся. А он и не думал таиться. Человек так дышать не способен физически. А потом создание за дверью плавно дерганно подняло свою огромную руку и врезал кулаком в такой же, как плащ, черной перчатке по бронированной двери в его квартиру. Двигалось оно как пьяный робот или монстр из дешевой компьютерной игрушки. Неестественно, но страшно. Ударил еще и еще. Казалось, его абсолютно не смущает то, что дверь не подавалась. Он был готов долбить ее столько, сколько нужно. Андрей стоял в полуметре от двери и слушал ритмичный удар в дверь. Он боялся. Боялся не того, что дверь не выдержит. Боялся не смерти, а именно того, кто стучит в дверь. Боялся не того, что оно его убьет. Ему было страшно, что такое вообще может существовать. Вскоре к Андрею вернулась способность думать. Сначала он подумал, что соседи все услышат и придут на выручку, так как эти удары было слышно во всем доме. Но потом он вспомнил, что дом начали расселять, так как он лежал сносу, и в тот момент там жило только 2 семьи.
Андрей с родителями и еще одна на первом этаже. Вероятно, соседей не было дома, либо они не решались выйти. Второй мыслью было позвонить. Он даже подбежал и снял телефонную трубку, но гудков не было, а мобильника он не имел. Мысль выпрыгнуть в окно ему тогда даже не пришла в голову, так как вероятный инстинкт самосохранения блокировал даже мысль о том, что можно покинуть надежное укрытие и встретиться с этим адским существом на улице. А монстр за дверью продолжал стучать кулаком в дверь. Монотонно, бессмысленно и молча. Андрей также не произнес ни слова. Тихонько вернулся и сел на свою кровать. Слушал эти удары и через пару часов уснул. Это кажется нереальным и нелогичным, но его организм, истощенный пережитым ужасом, просто отключился. Когда он проснулся, за окном было утро. В дверь больше никто не стучал, но выйти проверить и даже посмотреть в глазок долго не решался он. Лежал и вслушивался, но ничего кроме шума за окном слышно не было. Потом все же Андрей набрался немного смелости. На цыпочках подкрался к телефону. Он работал. Он сразу же позвонил родителям и попросил их вернуться домой как можно скорее. О произошедшем он пытался честно рассказать родителям. Они решили, что это просто приходил здоровый пьяный бандит, который в темноте ему показался слишком страшным. Андрей не стал спорить, так как умом понимал, что говорил нереальные вещи, и сам бы ни за что не поверил в свой бред, если бы это ему кто-то рассказывал. Вмятины на двери говорили о том, что историю он все же не выдумал полностью, и родители не поленились написать заявление в милицию о разбойном нападении на квартиру. На том все и кончилось. После этого инцидента я первый человек, которому Андрей рассказал об этом. Но вот в чем загвоздка. Почему его семья уже в который раз меняет место жительства? Хотя, это уже новая история. До следующей встречи, слушатели. И оглядывайся почаще.